Кто сказал, что мягкие панели должны быть скучными? В Decor Premium представлены модели из эко-замши и эко-кожи, и у каждого материала свой характер. Эко-замша спокойная, тактильная и благородная, с легким бархатистым эффектом. Эко-кожа эффектная, современная и выглядит очень дорого. Каждый материал работает на ощущение, от уюта в спальне до стильного решения в интерьере под заказ. В панелях используется мягкий и безопасный полиуретан внутри и качественная ткань снаружи. Пишите каталог в комментариях, чтобы ознакомиться со всей нашей коллекцией.